Снова здравствуйте, господа. Решил я для вас все-таки снять процедуру замены самих наконечников, хотя бы, так сказать, для полноты картины. Процедура простая, ничего сложного. Ну, собственно, поехали. Вот у нас старый наконечник. Видно, что ему капсда. Новые будем ставить корейской фирмы CTR. Потому что аналог стоит каких-то конских денег, а тут мы получаем два наконечника всего лишь за 1500. Процедуру начнем, как всегда, с любимой ВДшечки. Обильненько все ошикиваем. Ключом на 22 срываем контргайку, придерживая наконечник гаечным ключом. И откручиваем гаечку дальше к тяге. Замеряем расстояние от контргайки до наконечника на данный момент, чтобы потом выставить новый наконечник на том же расстоянии. Получается ровно 8. На верхушке резьбы самого наконечника у нас отверстие под звездочку. Это для фиксации, чтобы гайка не прокручивалась. Сначала пробиваем, прочищаем маленькой звездочкой. А затем в размер. Ключом на 16 срываем гайку. Старая гаечка нам больше не нужна, в комплекте будет новая. Зачищать под звездочку даже не пригодилось. Обычно гайка сама так не выходит и резьба прокручивается. Выбиваем старый наконечник. Теперь я подергаю наконечник, чтобы проверить тягу, но никаких люфтов нету. И посмотрите, как поживает наконечник. Болтается. И пыльнику хана. Схватимся ключом на 13 за тягу и просто выкручиваем, при этом считая количество витков еще на всякий случай. Так, с руками не получается. Теперь срываем наконечник. Должен был легко выкрутиться.
Первый виточек. Пошло наконец. Второй виточек. Третий. Четвертый. Пятый. Шестой. Седьмой. Восьмой. Девятый. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 с копейками. Вот у нас старый наконечник и вот новый. По длине не отличаются, можно ставить. Закручиваем на 16,5 витков. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Замеряем расстояние штангенциркулем. Получилось у нас 7,5. Для того, чтобы увеличить на полмиллиметра, ключом на 13 провернем на полоборота саму тягу. И мы получаем 8 миллиметров. Это получается намного точнее, чем если просто считать обороты, потому что начало витков может не совпадать. Теперь вставляем наконечник в кулак. И накручиваем новую гайку, чтобы была в комплекте. 17. Осталось только вернуть на место контргайку. Берем ключик на 22. Так. И на 13 зараза. На новом наконечнике грани на 22, благо есть разводной ключ. Теперь затягиваем. Все, можно ставить колесо обратно и менять с противоположной стороны. Ну и все, левая тоже поменена. С правой провозился часа 2. Видать, когда делали сход-развал, грели и закрутили контргайку на горячую. Короче, все прикипело. Даже сам наконечник выкручиваться не хотел. С левой же провозился буквально 15 минут. Тоже была в состоянии «добейте меня тапочком». Умершие наконечники, конечно, несколько омрачили результат после замены крестовин вала. Но вы только послушайте, что у нас теперь.
Никаких дребезжаний, ничего не стучит, руль стал более информативным, то есть появился теперь четкий упор от каждой ямки, а не стуки с дребезжанием. Но вы только сравните с тем, что было раньше, еще перед первой частью, до замены втулок и крестовин. А сейчас как будто сел в другую машину. 70 тысяч этот вал долбился, и это только у меня. Давайте прикинем, во сколько нам все эти процедуры обошлись. Втулки стабилизатора нам встали в 600 рублей передние, 500 задние, и то это для профилактики. Крестовины рулевого вала обошлись нам по 300 рублей каждая, в сумме 600. И вот рулевые наконечники обошлись в 1500 за обе. Итого у нас 3200. Но это не считая еще 3 на тиски, удлинители и всякую мелочевку. Ну, и сход-развал еще надо будет все равно делать. Это тоже пару тысяч. Но зато мы получили прекрасный результат и возможность показать вам, как можно вернуть комфорт в машину, если у вас такие проблемы. А ведь по опросу еще 5-летней давности больше 60% именно Кашкаев со стуками на стиральной доске. Ну а на этом, наверное, все. И так уже целый сериал получился. Желаю вам всем огромной удачи. Ездите с комфортом и счастливо. До новых видосов.